Хорошая очки. Привет. Что? Хорошие Что обсуждаете? Политику обсуждаете? Политику не, обсуж... не осуждаю. Политика это очень хорошая штука. Приветствую руками и ногами, так сказать, э за тебе и за тебя. Я из большинства. Понятно. Я из большинства. Понятно. Ну что, как, как, на какие вопросы отвечаете украинцев? Ну, какие задают, на те и отвечаю. Но часто задаваемый вопрос о а почему Россия воюет с Украиной. Я вас не вижу, простите меня, конечно. Ну как не видите, видно. Ну только очки видно. Ну говорю, что да, видно, видно. О, Я так говорю, вот что, видно, вот, человек достойный. Вот этот, ну, украинцы часто задают вопрос вот в чем смысл типа воюет Россия как бы имеют в виду, хотят выявить, типа, как россияне понимают эту войну. А я не русский. Я хоть и живу в России, но я не русский. Вы говорите, что обсуждаете политику, но, видимо, не обсуждаете. Обсуждаю. <laughs> я очень легко отвечу на ваш вопрос. Я из большинства. Потому что я против анархии. Я за порядок и дисциплину. Я из большинства. Но такие, как я, все держится. Ну, как вы отвечаете на вопрос? Я из большинства. Поддерживаю, так сказать, всемирно и всесторонне. А вы? Ну, а как объяснить-то поддерживаете? Нельзя же так вот... А, как, почему, почему Россия воюет с Украиной, как я отвечаю? Да, но часто задается такой вопрос. Так очень легко. Э, примерно по той же самой причине, по которой э, Гитлер воевал с Советским Союзом. Ну, не знаю, немножко как-то сравнение, может быть, не совсем-таки. Почему? Ну, вот смотрите. Через три дня, 20, 22 июня, ровно в 4, ну, помните, да, часа? Да. Киев бомбили, нам объявили, что началась война. Ну, вот точно так же, 24 э, лютого, как у них там по-украински, лютый, да? Ну, да. Вот. Но большинство украинцев, очень много украинцев поддерживали Гитлера. Так и большин, много, очень много и русских поддерживали Гитлера. Ну, тут, что тут уж мерятся? Ну, Если да? уж меряться количеством, так русских больше было, которые поддерживали Гитлера. Ну, ну там плюс-минус около миллиона была, русская освободительная. Ну, а, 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 так вот и сейчас то же самое, тогда Гитлера поддерживали, а сейчас Путлера. Все логично. История, так сказать, заходит на очередной круг. А, а, а как насчет британской израды? Что вы имеете в виду? Ну, британцы и американцы то, что на этом зарабатывают, им очень хорошо, даже войны должны. Сейчас в Украине где-то закончится, должен начать в другом месте. Ну, по вот. списку. Вы знаете, опять-таки, исходя из исторической ретроспективы, ну, за последние, как минимум, 200 лет, ни одна страна, в союзниках у которых была Британия, в войну не проигрывала. В том числе Советский Союз. Да ладно. А вы из Афганистана почему ушли? А у нас в Советском Союзе не было, у Советского Союза в союзниках не было Британии в союзниках в Афганистане? Не было. Но Афганистан, весь Афганистан был в НАТО, 20 лет оккупации, так я, ж, я же не сказал, я же не сказал, что э, с, Британия выиграла. Я сказал союзникам, которая была Британия. Да никто не выиграл, не смогли выиграть, они хотели превратить, они кричали о демократии, то, что мы воюем там. Так а, это а, же это, а, не а, война, а, это и же не война, что вы, это же и спецоперация. Свободны, ну что, зачем и вы и сравниваете? Подождите. Зачем, зачем вы сравниваете американскую, вы спец... сравниваете. А, американскую спецоперацию? В этом, это как раз. Подождите. Демократии, демократии. Это как раз мы были в союзниках у США. А народу, Правильно. Но это же как раз мы были в союзниках того, у США. Это, это же у нас, у нас у в <hij> Ульяновске была, была база натовская. Как не было? Здравствуйте. Натовская база, авиабаза была в городе Ульяновске. Подождите. Натовская база была в Ульяновске по 2011 2021 год наших воев там не было. Чего? Зато натовская база была в Ульяновске. И мы были союзниками Соединенных ну, Штатов, Ульяновск. не НАТОвская, Ульяновск. даже не НАТОвская, американская база была в городе Ульяновск. Да, слушайте. Ну, а что а же а а что? Делает, делает Вот, и вот кем, кем, кем? Под... Почему вы со мной одновременно разговариваете? разговариваете? Вы, вы что русский? Слушайте, вы британцы, что русский? На деньги, ну, говорят, что капитализм это заработок. Здесь ничего зазорного нет. Ну, значит, Люди значит, всегда зарабатывают. Но я же не а спорю, зарабатывать обижаться? это ну, же всегда кто хорошо. Обижаются? Кто обижается? Почему я не обижаюсь, пусть обижают? зарабатывают. Почему со мной одновременно разговаривают? Я никогда не обижаюсь на людей, которые зарабатывают. Зарабатывать не стыдно. Воровать стыдно. А Россия Зах... тоже зарабатывает науке. Россия ворует. Россия ворует. Россия не зарабатывает. Россия ворует. Россия украла Крым во всех. Россия украла Крым, Россия украла Донецк, Россия украла Луганск, Россия забирает, хочет украсть Запорожье, Россия хочет, я Россия хочет забрать Херсон. Да, я хочу, чтобы, я хочу, я за британцев, я за британцев, я вам серьезно говорю, я за британцев, я хочу, я хочу, чтобы британцы, американцы, американцы отняли Крым у России, да. Нет, этого не может вот. быть. Почему Нет, не может? Этого может. Не может. Уже ж отбирали британцы крыму России. Как это не может быть? Крымскую да, войну уж просрали. Конечно, конечно. А в Ираке просрали, получилась демократия? Ирак после американцев. А при чем тут я? Я в России живу. А да я тут при чем, а скажи мне, а я на просто на против на Путина. На да на что ж ты на со мной на все на время на разговариваешь? На Подожди, на давай, давай доверимся по, по очереди. Мы можем страны, по очереди не разговаривать? Не понимаешь, не понимаешь не если я буду с тобой а разговаривать примерно так же точно, как ты со мной, то никакого толка не будет. Ты думаешь, я не могу постоянно с тобой разговаривать, не слушая тебя? Еще как могу? Давай разговаривать по очереди. Ты ставишь вопрос, я на него отвечаю. Я ставлю вопрос. Ты на него отвечаешь. Давай просто попробуем по очереди. Они взять, Давай, не вот могут, не смогут. Взять Зато крылья, мы сможем взять. Легко. Правильно, правильно, правильно сделали, да. Собрали. Смогут украину взять. Путин возьмет. Шойгу а возьмет. Белоуса возьмет. Потом так что по очереди не получится. Не по, по очереди не получится. Ты за Пашиняна голосовал? Я такого еще не бачил. Я такого еще не бачил. Трэш. Ведь же я краду.